Азия. На нашей планете суша занимает только 29% площади. Евразия – самый большой материк на Земле, состоящий из двух частей. Азия – крупнейшая по территории населению часть света. Ее площадь больше площади Северной и Южной Америки вместе взятых. Свыше 60% всех людей на Земле живет именно здесь. Эта часть света имеет свой не похожий ни на какой другой облик. Здесь проживают люди разных культур. На территории Азии к настоящему времени полностью или частично расположены 54 государства. Она расположена во всех климатических зонах, от приполярного севера до экватора Земли. В Азии находится крыша мира, наряду с самой низкой ее точкой на Земле. Здесь находится самое глубокое озеро на планете, которое включает в себя 19% всех запасов озерной пресной воды. Здесь человечество пошло отдельным, собственным путем. Этот ролик будет началом цикла видео про необъятную, неповторимую Азию. Итак, Азию традиционно делят на юго-западную, южную, юго-восточную, восточную, центральную и северную части. Каждую часть мы обязательно рассмотрим отдельно. Сейчас же давайте поговорим об Азии в целом. Крайняя северная материковая точка Азии расположена в России на мысе Челюскин, полуострова Таймыр. Как и восточная точка – мыс Дежнева на Чукотском полуострове. Крайняя южная материковая точка расположена в Малайзии на мысе Пиай. И в Турции находится крайняя западная точка – мыс Баба. Граница между Европой и Азией часто являлась предметом споров. В соответствии с решением 20-го Конгресса Международного географического союза, состоявшегося в 1964 году, линия границы Европы с Азией проходит с севера на юг следующим образом. Начинается на севере, западнее устья Аби, по восточной подошве Уральских гор, затем по реке Урал, далее через Казахстан по реке Эмбе, далее по северному берегу Каспийского моря, по реке Куме, по реке Маныч и, наконец, по Дону. В районе Ростова-на-Дону выходит к Азовскому морю. После выхода в Азовское море граница проходит по Керченскому проливу, оставляя Крым Европе, а Кубань – Азии. Далее граница идет по проливу Босфор, разделяя Стамбул на европейскую и азиатскую части, что очень символично, так как Турция позиционирует себя как проводник Европы с Азией. Далее граница выходит через пролив Дарданеллы в Эгейское море. Западные страны часто придерживаются мнения, что граница Европа-Азия после Каспия идет по Кавказскому хребту, оставляя часть Грузии и Азербайджана Европе. При этом, если спросить европейского жителя, какая самая высокая гора Европы, большинство ответят Монблан. А вот жители Кавказа, которые придерживаются мнения, что Кавказ – это часть Европы, могут ответить Эльбрус и будут правы. В любом случае, эта граница фактически ни на что не влияет. С Африкой все намного проще. Граница идет по Суэцкому каналу и логически делит между собой два материка. Азия стоит на Евразийской, Аравийской, Индостанской и на североамериканской основных литосферных плитах. Они постоянно находятся в движении. Постепенное столкновение Евразийской и Индостанской плиты породили самые мощные высокие горные цепи на Земле – Гималаи. Гималаи – это самая высокая горная система в мире. Самой протяженной на всем Евразийском материке является река Янцзы в Китае. Жители Китая уважительно называют Янцзы, как и Хуанхэ, мать реками. И эти названия абсолютно оправданы. Две реки, как две артерии, проходят по Китаю, давая ему жизнь на протяжении всей истории. Считается, что китайская цивилизация зародилась в глубокой древности именно на берегах Хуанхэ. На севере Азии простираются великие сибирские реки Обь, Лена и Енисей. В засушливых регионах Центральной Азии берут начало реки жизни, протекающие по территории нескольких государств одновременно – Амударья и Сыдарья. На Ближнем Востоке знаковыми реками являются Тигр и Ефрат, берущие начало с Армянского Нагорья. Небольшая пограничная река Иордан, впадающая в Мертвое море, является местом паломничества со всего мира.
Вообще, все реки неразрывно вплелись в историю человечества. Ведь чаще всего поселения основываются именно на реках. Для некоторых народов река – нечто большее, чем пресная вода. Это огромная часть культуры всего государства. Например, река Ганг. Бассейн Ганг площадью более 1 миллиона километров занимает 3-е место в мире по водоносности после Амазонки и Конго. Является одним из наиболее густонаселенных регионов Земли. Омывается Азия Северным Ледовитым, Тихим, Индийским океанами и внутриматериковыми морями Атлантического океана. Вообще материковую часть Азии омывает 18 морей. Конечно, если Каспий считать морем. Все крупнейшие мировые религии произошли из Азии. Самая древняя, дошедшая до нашего времени религия Азии – это индуизм. Главная религия Индии и Непала. Индуизм широко распространен в Южной Азии и в диаспоре индийцев в Юго-Восточной Азии. Буддизм, который возник в VI веке до нашей эры в Индии, широко распространился по Восточной и Юго-Восточной Азии. Также буддизм преобладает в Мьянме, Таиланде, Лаосе, Вьетнаме, Камбодже, Монголии, Бутане и Шри-Ланке. В Японии, Корее, Китае, Тайване эта религия существует наряду с другими религиями. Конфуцианство и даосизм – традиционные религии Китая. Также здесь органично вписались древние традиционные религии и буддизм. В Японии буддизм существует параллельно с традиционным для Японии синтоизмом. Так все японцы на свадьбу ходят в синтоистский храм, а на похороны – в буддистский. Христианство расположено в Азии в основном в 2 разных частях. В Юго-Западной Азии христианство исповедуют большинство жителей Грузии, Армении, Кипра и треть населения Ливана. Есть общины христиан в Сирии, Иордании, Ираке и Азербайджане, где их меньше 10% населения. В Центральной Азии христиан много среди русскоязычного населения Казахстана и Кыргызстана. Гораздо меньше их в Узбекистане. В Юго-Восточной Азии большинство христиан живут в Восточном Тиморе, Филиппинах, многочисленные христиане в некоторых областях Индонезии. С недавнего времени христианство преобладает в Южной Корее, вытесняя буддизм. Очень значительно распространен в Азии ислам, который исповедует большая часть ее стран. В Юго-Западной Азии мусульманскими являются все страны, кроме Грузии, Армении, Израиля и Кипра. В Южной Азии мусульмане составляют подавляющее большинство населения Пакистана, Бангладеш и Мальдив. Также ислам – это крупнейшее религиозное меньшинство в Индии. В Юго-Восточной Азии мусульмане преобладают в Индонезии, Брунее и Малайзии. Во всех странах Средней Азии ислам – преобладающая религия. Такое разнообразие религий, смешиваясь с государственными интересами, часто выливались в различные конфликты. Вообще в Азии большое количество активных и тлеющих конфликтов. Только у Китая почти со всеми его соседями идут территориальные споры. Ближний Восток похож на пороховую бочку, напичканной территориальными и религиозными спорами, интересами извне, обильно заправленной нефтью и газом, где не хватает только искры. После эпохи великих географических открытий большинство стран Азии стали колониями европейских стран из-за неравенства в техническом прогрессе. Но азиаты быстро учатся. В наше время страны Азии набрали хороший темп, не только шагая в ногу со временем, но и в некоторых моментах начали задавать темп. Азия очень разнообразна по всем направлениям. И по культуре, и по образу жизни, и по благосостоянию населения. Страны Азии сильно отличаются друг от друга. Но есть между всеми странами Азии 2 общие черты. Это в первую очередь преобладание общественного над частным и очень бережное отношение к традициям. Большую часть истории человечества именно в Азии находились центры развития мировой цивилизации. Мировую культуру невозможно представить без культуры Азии. Контрасты жизни здесь максимальны. Богатство и бедность, образованность и неграмотность, культура и дикость. Все это можно встретить здесь, на одной улице во всех странах. Если у вас есть дополнения, пожелания к следующим выпускам, или вы с чем-то не согласны, обязательно пишите в комментариях. С вами был канал «Просветись».